В Калуге стартовал бизнес-марафон 2012. Он организован по инициативе Департамента науки, промышленной политики и предпринимательства Москвы при содействии правительства Калужской области. Основная цель мероприятия – установить прямые и взаимовыгодные сотрудничества предпринимателей двух регионов. Более 80 московских компаний выразили готовность работать с калужским бизнесом. И в результате в проект вошли 23 организации, наиболее заинтересовавшие областных предпринимателей. Калужанам тоже есть, что предложить столичным гостям разработки в сфере систем безопасности, IT-технологии, логистики, а также искусственных материалов для медицины. В этот раз упор сделан на малый и средний бизнес. Конкуренция – это не только риск, но и возможность двигаться вперед, если ты анализируешь конкурентные преимущества своей организации, пытаешься быть активным на рынке также. Мы со своей стороны активность такую поддерживаем наших компаний, проводим аналогичные мероприятия, и мы пытаемся Продвинуть нас, наши компании, наши проекты в другие регионы.